Всем привет! Вы знаете, наверное, нормальные люди по ночам спят, да? А мы по ночам родовые костры делаем. Я вам хочу сказать, это такое чувство внутренней гармонии, когда ты делаешь родовой костер. Такое чувство удовлетворения, радости какой-то. Сразу как-то и легче, и поддержка, и помощь чувствуется. И что ты не один. И, наверное, на огонь можно смотреть просто вечно. Поэтому смотрите, какая красота. И, кстати, из пепла таких костров как раз их добавляют в воск, добавляют в свечи. Когда ты обращаешься к предкам. И мы будем с вами тоже делать. Я уже собрала весь пепел и все угли. Вернее, да, все угли из самайна костра. Сейчас скоро будет йоль. И как раз мы добавляем их в свечи. Кстати, вот еще, когда мы обращаемся к предкам, если мы делаем родовые костры, которые там подношения, вот, любой костер, даже если это подношение, он всегда очищает этот канал и помогает снимать негативные программы родовые, которые есть. Потому что мы просим, мы славим, мы много даем, мы кормим. И ощущения совершенно другие. Все костры отличаются. Ну, я думаю, те, кто работает с кострами, они меня поддержат. Поэтому никогда мы просто так этот пепел, стараемся беречь его, потому что он много где используется еще. И в защите, и в куклах, и в чистках. Везде. Поэтому, в общем-то, тема очень интересна. У нас после Нового года с вами, я все-таки надеюсь, что мы сделаем этот клуб родовой, когда мы будем работать с родом, потому что это такая очень большая тема, и она очень детальная, пошаговая, глубокая. Но благодарить род, кормить, это называется кормление, да, подношения давать, просить благословения, нужно обязательно. Это делается 9-е сутки, 19-е сутки. В разных традициях кто-то работает по